мой, на силу держит строй, и года шеста знамена. Компат не рядовой, единой судьбой, мы связаны навек, друг мой. Служить России суждено тебе и мне, служить России в удивительной стране. Франц, вперед! Хотелось бы пожелать им с честью нести звание кадета, быть достойными сынами и дочерьми нашей великой России. Готов. Командир 7-го В-класса Жирносеков Алексей. К торжественному принятию присяги приступить. Вольно. Становись. Равняйся. Смирно. Я, Жирносеков Алексей. Вогмицев Никита. Макрушина Дарья. Злых Владимир. Усенкова Виктория. Колбаев Роман. Баранова Мария. Рахманов Икрам. Кравченко Людмила. Фиденко Максим. Алиева Элиза. Харитонов Владислав. Захарова Диана. Мосуров Павел. Тимошенко Александра. Обязуюсь свято соблюдать Конституцию Российской Федерации. Хорошо учиться, воспитывать в себе лучшие человеческие качества. Клянусь. С честью и достоинством нести звание кадета. Клянусь. Строго выполнять устав школы, заветы и обязанности кадета. Клянусь! Если я нарушу свою торжественную клятву, то пусть меня постигнет суровое осуждение товарищей и лишение почетного звания кадета. Клянусь! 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 Сегодня, 1 декабря 2018 года, становятся кадетами и получают свидетельство кадет. Жирносеков Алексей. Фиденко Максим. Харитонов Владислав. Назаров Эдуард. Кукуруза Константин. Ибрагимов Мирахмед. Галимов Александр. Ульянов Дмитрий. Ничего страшного, дыши. Молодцы, поздравляю. Кармашек прячется. Давай. Россия, мать российская земля. Про тебя, моя Россия, честь и славушка я была. Про тебя, моя Россия, честь и славушка я была. Честь и славушка я была. Да проплатова Казака, Платова, да красами, да через закон. Thank you.
заслужи, что ты смел, умел и вежер, сразу делом докажи. Казаками нас зовут только те, кто любит труд, кто в учении прилежен, не ленив и не изнежен. Чтобы был у вас порядок, надо поработать. Ты о слабых, младших, старых проявляй заботу. Я имею вид отличный и умен, и голосист. Выйдет из меня хоть как замечательный казак. Независимый, свободный, род казачий очень гордый. И недаром на Руси всем знакомы казаки. Yeah.